как в нашей прошлой стороне. Подарки трудно доставали по четверной почти цене. А духов французских мы не мечтали, за те деньги сапоги мы покупали. Может, скороход, но если повезет, если повезет, то цеба. Может, скороход, но если повезет, если повезет, то цеба. Прошло то время грозовое, мы знаем толк теперь в духах. И на работу, как на праздник, шагаем в Прадо сапогах. Но на день рождения мужику охота удивить и подарить крутое что-то. Надо бы спросить, намек бы получить, чтобы уложить подругу. Дима, подари, Дима, подари, подари мне мясорубку. Я знаю дом, теперь в лесу. Какого? Телефона и в блютуз. И с мясорубкой хоть и сложно, я обещаю, разберусь. Видно, Акира ее не научила. Видно, телевизора ей новостила. В следующем году баню подарю, во дворе построю баню. В следующем году баню подарю, корейскую построю. Стирала на досвете домашний фарш и все дела. Для Димы сделает котлеты, а для гостей люля-кипа. Мелит мясо света и смеется звонко, и если ты простая радость удержу. Дима подарил, Дима подарил, подарил ей мясорубку. Дима подарил, Дима подарил, подарил ей мясорубку.